Мода і стиль це два слова, які йдуть пліч опліч, але не завжди те, що модне, виглядатиме стильно. Як випрацювати свій власний стиль? Що слід врахувати у створенні свого власного образу? І для чого це взагалі потрібно? Про все це запитаємо у нашої гості. Сьогодні нас в гостях іміджмейкер Марія Піон. Доброго ранку, Марія. Доброго ранку. Дякуємо, що ви з нами сьогодні У вас досить така цікава професія. іміджмейкер. Можливо, в двох словах розкажіть, що це означає взагалі, для чого це потрібно людям? Да, така тайна професія. Так, Це як фея у золушки. Ага, да, на самом деле имидж человека это довольно такое объемное понятие. Угу. Это включает в себя и его поведение, и какие-то манеры привычки, и мимику, и жесты, и гардероб, и соединение этого гардероба с цельной внешностью, то есть и с прической, и для женщины и с макияжем. И вот то, какое впечатление мы производим, вот это и есть наш имидж. То есть практически он есть у каждой людины, но не все про это догадываются. Да, и иногда он просто работает на пользу, а иногда на вред. А, вот так. То есть ваша задача, чтобы этот имидж работал на пользу. На цель. А, на да, поскольку все-таки а, приходят к имиджмейкеру люди а, с разными целями. Угу. Но если цели нет, а я просто хочу что-то поменять, вот это, конечно, не сработает. Тогда, что бы ни делал другой человек для а, вот, конкретной личности, угу. ничего не сработает, потому что нет конечной цели, для чего это делать. Угу. Ну, цели бывают разные. У женщины их всего две, у мужчины всего одна. Аж так. У женщин это или для личной какой-то цели, да, либо для карьерной. У мужчины только для карьерной. Только. Ага, вот так. Заработать деньги, возможно, еще... Просто у мужчины наличие женщины и какой именно женщины тоже способствует его имиджу. До речи, интересная думка. Так, действительно. Ну, смотрите, если, возможно, больше знакомы для наших зрителей такое слово «модный», так? От модный и стильный, это одне и те же, или не завжди? Так вот, поскольку стиль это один из инструментов влияния на имидж человека, угу. стиль имеет большое значение. Вот если говорить о том, насколько он должен быть вписан в модные тенденции, то здесь абсолютно не обязательно следовать моде и трендам. Угу. А, поскольку есть, ну, не всем же людям идут одни и те же вещи, которые ну, сейчас модны. Угу. Но есть действительно какие-то знаковые вещи, которые несколько сезонов живут, и вот ими стоит пользоваться. Они такие более угу. базовые. Вот на этих вещах можно можно построить стильный образ. Uh -huh. На трендовых вещах не всегда. Вот uh -huh. так. Поэтому нужно все-таки разбираться в этом вопросе и звертатися к имиджмейкеру, правильно? Да, если есть цель, то только к специалисту, поскольку все-таки вот, наши близкие, родные, мы сами на себя смотрим чуть-чуть по-другому. Ведь все-таки имиджология – это наука, которая строится все-таки на психологии. Психологии uh -huh. восприятия внешнего облика другими людьми. То есть имиджмейкер, он в то мере еще и психолог? Он обязательно должен быть психологом. Uh -huh. Да, и на самом деле для того, чтобы все-таки обучиться на имиджмейкера, нужно вначале иметь полное образование психологии. Uh -huh. То есть, все. если ты психолог, тогда ты можешь развивать, выбирать свое направление узкое, где тебе хочется реализовываться, и в этом направлении уже развиваться дальше. Поэтому стилистика дальше в помощь и uh -huh. другие науки, и в том в том числе имиджология, которая как раз берет за основу психологию, но играется инструментами стилистики. Досить интересно и досить объемно, я бы сказал. Сдается, ну, ну что там, випрацювати и имидж. Ну, это просто там, я не знаю, одягнуться правильно. А является, это намного больше. Ну, может быть, расскажите в двух словах, что включает от ваша mm -hmm. работа, можливо більше, больше, над чем самое, наибольше нужно работать? Да, вот когда есть конкретная цель, мы знаем, что может ей помочь в достижении этой цели, а mm -hmm. что может, наоборот, повредить. Но для этого нужно действительно адекватно оценить свои достоинства, плюсы, и минусы. Ну, это, возможно, нужно, чтобы кто то сбоку. Ну, если оценив... работаешь с экспертом, то это проще. Вот поэтому я и говорю, что на самом Он деле. Он говорит правду. Да, себя оценить там с возрастом очень сложно. Мы к угу. себе, во-первых, привыкли. Во-вторых, есть какие-то стереотипы, комплексы, воспитание, окружение, да. Угу. Вот все. Это влияет на наше даже мнение о себе, угу. да, и на самооценку, и просто на адекватность восприятия себя как отражение в зеркале. Угу. Поэтому вот тут важно очень правильно оценить, не просто подумать, что вот у меня… У меня там там что-то с ногами либо вот самая сильная сторона а это вот только прическа на самом деле важно понять несколько вот таких ключевых э, атрибутов имиджа которые уже есть у человека угу. и которые стоит развивать ведь все-таки абсолютно не обращая внимания на его особенность ну поведение даже да моторика вот какая-то привычка она же может быть и хорошей, и плохой угу. зависит от цели поэтому вот оценить какие уже есть э, факторы влияния на имидж э, понять какие нужно исключить Какие развивать, и тогда двигаемся дальше. Тут нам помогает и стилистика. Ну, а что наиболее сложнейшее, ну, возможно, в вашей практике, что наиболее изменить от леди. Если нужно что-то прибрать, какие привычки, возможно, его, на чем наиболее нужно работать? Да, привычки это самое сложное на самом деле. Но есть э, много разных привычек. Есть такие привычки в общении, есть словесные обороты, которые входят в привычку. Сложнее всего убрать привычку э, идти как-то определенно походку. Ага. Да. Ей тоже потребно изменет. Ну, иногда можно, иногда не надо. А вот это тоже, ну, такой имидж людины. Конечно, ведь мы заходим, когда мы хотим пообщаться с другим человеком. Мы, как правило, приходим на встречу. И вот этот момент первые три с половиной минуты они играют ключевую роль в восприятии тем другим нашим партнерам по общению нашего имиджа. Угу. И вот у нас есть этот такой срок небольшой. Поэтому походка обязательно уже вошла в этот период, да, как мы прошли. Иногда есть люди, которые действительно не, походка не влияет, это например у телеведущих. Ведь... Стоит себе на месте. Да. Или сидит. Особенно у тех, кто сидит постоянно. Ну, инколы ходим тут по, студии. Да, нужно пересмотреть еще пару программ. Так, так, так. Подказать, можно еще изменить. Да, да, да. Ну, тобто, професія впливає uh -huh. на те, як ми будемо далі, якими інструментами користуватися і що коректуватися? І на що потрібно звернути увагу, щоб да. змінити, дійсно, щоб це все виглядало. Ну, а от невже потрібно цим так важливо цим займатися? Ну, от собі гарна людина, от гарно, в принципі, одягається, сприймають її нормально. Невже потрібно так багато працювати над іміджем? Если хочется сделать прорыв, если есть свое дело, в котором нужно проявиться по-новому, если ты становишься uh -huh. лицом своей компании, uh -huh. если у тебя есть какие-то новые горизонты, которые стоит постичь быстрее, чем бы ты просто доказывал свой uh -huh. профессионализм, то тогда можно подключить еще визуальные инструменты и сработают они быстрее тогда в соединении с внутренним вот этим потенциалом. То есть это для того, чтобы как-то… Прорватися вперед, так? Що, що був якийсь прояв у цьому питанні. Розвиття таке. Так, дійсно, дуже дякую. Ну, але дивіться, якщо говорити взагалі про стиль, про імідж, я розумію, що це, якщо навіть одяг взяти, це досить дорого, я так розумію. Чи можливо бути стильним і одягатися недорого? Тому що, ну, я розумію, що зараз нас дивляться багато глядачів, ну, скажімо так, середнього достатку, які не мають якогось там, ну. там, не знаю, учителька сельской школы, например, так, чем можно действительно отогнуть себя от Это один из и... мифов. Это серьезно? миф, да. Ну, абсолютно не значит, если человек стильный, что он дорого одет. Угу. Он одет с абсолютным принятием себя и пониманием того, что является его плюсом в той же фигуре, да, в той угу. же внешности. А где есть недостатки, он их умело скрывает. Разве это стоит ну какую-то определенную сумму это стоит только знаний и правильно uh -huh. использовать эти инструменты uh -huh. то, -то все таки, от а где эти знания взяты можно подучиться вот жалко что в Украине нет образования качественного в этой сфере а вы вы не в Украине нет в Италии Угу, Но вот хватает. мне хочется сейчас развивать это направление, уже работают там и курсы по обучению, угу. и я часто беру учеников лично себе с практикой такой на самом деле работы имиджмейкера, а угу. не то, что думают молодые девушки об этой работе. Угу. И вот тут, кстати, опять такой миф, о котором я могу говорить вечно. Когда студенты... Вот в Украине нет четкого представления, что это за профессия, так вот до конца, досконально, угу. что это довольно сложная профессия. Потому что многие приходят ко мне и говорят, вот это... Точно моя профессия, потому что я люблю ходить по магазинам. Ага, вот и, вот, и вот тут грубое заблуждение, потому что, во-первых, не всегда в магазине есть то, что надо. Во-вторых, это очень сложная работа. А в-третьих, угу. это в первую очередь работа психолога. Вот работа так с человеком напрямую в общении. И тут эм, поход по магазинам превращается в такую спа-услугу, и тут нельзя измерить в деньгах. Угу. Это вот что-то другое, внутренняя такая работа. Тут еще нужно людині объяснить, что он это делает неправильно, и это нужно изменивать. Вот, и это такой минимальный шаг в обучении. То есть, поработав со специалистом, уже нельзя уйти абсолютно без знаний. Угу. Уже все равно есть те знания, личные, индивидуальные, угу. как работать и развивать свой стиль, свой имидж. Угу. Ну, в принципе, можно где там, я не знаю, в интернете пошукать какие-то принципы? Можно загуглить какую-то информацию. Угу. Нужно, во-первых, его гуглить на английском языке, поскольку все-таки угу. нет такой литературы специализованной, которая переведена. На наш язик, либо на русський. Можна послухати семінари Марії Піон. Можна підписатися на канал і слушать видеоуроки. уроки. Дійсно, я хочу трішки повернутися до того питання, що дійсно потрібно людині інколи пояснити, що вона це робить неправильно. І чи було вашій практиці, коли ви говорите людині, що це потрібно змінити? Вона каже, ні, я цього міняти не буду. Но это нормально. Есть какие-то вещи, на которые человек готов в данный момент. Угу. Он обязательно получит от меня информацию идеальной версии себя. Угу. Но это в его руках и его желания, и его коррективы. Постоянно он сам моделирует вот этот темп развития, как будет его стиль дальше развиваться. Готов ли он сейчас постричься, готов ли он сейчас отрастить бороду? Чтобы кардинально так изменить внешность иногда это потребно, так? Иногда да. Иногда просто какие-то моменты, они не то, что там сильно что-то изменят, но они откорректируют и uh -huh. выгодно подадут какую-то э, какую черту. Uh -huh. И, и э, люди начнут эту людину воспринимать совсем по-иншему. Есть такие примеры, когда вообще просто ее начнут замечать. А, так. Просто одной маленькой манипуляцией. Тут uh -huh. речь идет о том, что сразу глобально э, это не значит, что нужно абсолютно поменять этого человека и превратить его в другого. Нет, просто немножко подкорректировать. Кому-то больше, кому-то меньше, кому-то всего одна манипуляция маленькая, uh -huh. и уже все изменится. Uh -huh. Это вот так я на самом початку сказал... Золушка, так, то есть потребно раз изменить Фея. и все, изменилось и люди тебе, до тебе по іншому ставляться. Действительно, это потребно знать и это треба понимать, и э, до этого серьезно ставиться, мне не кажется. Конечно, но все познается в сравнении и в ощущениях. Mm -hmm. Мне кажется, что один такой э, или поход на шопинг или просто э, разговор с э, экспертом может mm -hmm. изменить уже внутренние ощущения себя и mm -hmm. когда человек понимает, что у него потенциал больше, а он им не пользуется. Йому становиться обідно, він починає двигатися в цієї цілі. Угу. Тобто, все ж таки потрібні якісь знання, і потрібно звертатися до спеціалістів. Дійсно. Я дуже дякую, Марія, за те, що ви сьогодні завітали до нас. Дійсно, Цим потрібно займатися, до цього потрібно прагнути. І дякуємо за вашу за те, що ви робите. Допомагаєте людям у цьому. і вам. Я сподіваюся, що не остання наша зустріч в ранку. Надії я нагадую, друзі, що ми сьогодні говорили про те, як створити свій імідж, для чого це взагалі потрібно. І сьогодні з нами була іміджмейкер Марія Піон. Ми перервемося буквально на кілька хвилин, але скоро повернемося. Тому залишайтеся з нами.